Да ёб твою мать, блядь! Блять, не видно нихуя. Да ёпта! Заебался. Нам не туда случайно. Нам туда, по-моему. Мы проехали, по-моему, один подъемник. Ну да. Поехали туда ближе. Серега! Поехали туда ближе! Блять, пиздец, нахуй, уезжай, догоним, блять!
Опа. Фух. Опа. Ай, блядь. Фух. Блядь, ёб твою мать. Да ёб твою мать.
Да ну нахуй в пизду, блядь. Какой кайф-то? Вообще нахуй никакого. Заеба одна, блядь. Ехать не видно куда, блядь, пиздец, под ногами никто не видно. Видеоролики смотришь иной раз, народ, блядь, так жарит там. Не в такую погоду, блядь. Давай. А? Домой? Да, я сейчас переоденусь, домой поеду.